Вижу это лицо. Молодой парень. Ну, может, немного старше был меня. Пуля вот тут попала, вот тут. И разрывная пуля выскочила сюда. Разрывная, понимаете? Вот такая нагенная смерть этого солдата. Ну, пока никто, ну, я бы сказал, ну, и разыскивать своих... Синові там или мужик или, і так далі. но ну, поки у нас нікафі не поступало, от нас никаких писем. Німецькі війська відступили на захід і надійно закріпилися на лінії Дніпра та ріки Молочної. На радянських бійців чекали найзапекліші бої. Поповнення для Червоної армії набрали на місці серед населення звільнених територій. Стали проважають, ми вслід. Той сестра -то дома сталася, а я вслід. Километра два еще. Не только я, но ну, и мальчишки там, значит, еще, которые провожали только своих. Вот. Следом более километра, чем два километра мы шли вместе со строем, значит. Вот. Ну, а потом нас выпроводили домой, конечно. Вот. И они пошли. Мы в сорок третьем году так и получили, значит, 24, 24 октября Значить, похоронка на папу. Зараз доволі складно уявити, що саме тут проходила знаменита німецька лінія оборони Вотан, яка мала відокремити Європу від більшовицьких орд. Пройшло 70 років, і про неї нагадують лише сліди окопів, кулеметних гнізд, високі штучні стінки перед колишніми німецькими позиціями. 19 сімтя совєтські війська Южного фронту підійшли до міста Молочанська. И штурмом овладели Молочанском, восточной частью. А западная часть Молочанска, э, по реке Молочной, Молочанские балки и как называемые Пришибские высоты, немцы обороняли. И вот с 19 сентября по 27 шли бои. Наши войска освободили, три армии советских, эти пришипские высоты. Но дальше... Починалася лінія, друга лінія ватан по високим берегам, де ми знаходимося. Ріки молочні. Ті з учасників боїв, яким пощастило тоді вижити, пригадують, що на перших порах їх просто кинули на вірну смерть. Наступ піхоти по рівні місцевості не був підкріплений будь-якою підтримкою артилерії і авіації. Досить часто їм взагалі не вистачало озброєння. На жаль, це був не перший і не останній епізод війни. Коли радянські люди кров'ю розплачувалися за те, що опинилися під окупацією. Вода в ріке яка тече течет Пришипських пришибських осінню 1943 року, була красною від крові. Інформація боях за боях Вотан не розглашалася з цією закриття неоправданных потерь. И земля после боев была усеяна многочисленными трупами. Хранили солдат в окопах, в блиндажах, в воронках до весны 1944 года. Там что творилось, дочка. Вперед, а так люди вперед. Такие месяц мы держались. Я контужен был, попал в больницу. Месяц держались, так и сумели его выдавить. Саме тут 28 ма армія вирішила провести розвідку боєм з силами трьох батальйонів. Висота штучної стінки, яку нашим бійцям треба було подужати, досягала сімох метрів. Коли йшли по камешам, їх віддана не було. А от уже ночі, їх вже, коли почався штурм, їх обнаружили, коли не стали ставити Ну лісниці. перекрест начался перекрестный огонь начались, начался бой первые бойцы которые туда э, наверх взбирались на, э, закреплялись начинали э, э, наступательный бой ну в конце концов они э, заняли этот небольшой участок на э, три батальона каждому батальону была задача закрепиться на 100 метрах обороны немецкой обороны 300 всего лишь 300 метров они захватили пятачок І потім уже е, в течение п'яти е, трьох днів йшов е, Только, на, только 3 октября е, подошло б Смардиновське підкріплення. Мало хто уявляє, як виглядала німецька медаль за оборону мелітопольських позицій. Солдатам противника не довелося її носити до 23 жовтня 1943 року. Родянские войска земляли линию обороны ВОТАН, вызволяющую соседнюю нами Запорийскую область от загадников. Я обеспечивал связь между батальонами. Приходилось за ночь по два-три раза идти и искать этот порыв. И вот так вот зубами плетку оборвешь, свяжешь и говоришь, Связь налажена, возвращайся. И вот так вот всю дорогу. А связь а... нарушалась диверсантами или при обстреле? При обстреле это было. Потом меня ранило вот сюда вот в голову, и я попал в полевой госпиталь. В полевом госпитале я пролежал где-то недели три. І після этого мене направили в запасной полк. Серед бійців, що отримали високе звання Героя Радянського Союзу за прорив під Мелітополем, була одна єдина жінка Марія Бетракова. Десь соснав масовий подвиг тих, хто. штурмовал эту линию в этом месте. Очень много было ранено, очень много погибло людей. Здесь совершила свой подвиг комсорг одного из батальонов Марии Батракова. Когда были убиты и раненые офицеры в батальоне, она взяла командование на себя и повела бойцов дальше на штурм в бой. Была ранена, очень серьезно, тяжело, и уже пришла в себя уже в Мелитополе после освобождения, в госпитале после освобождения Мелитополя. Это, считайте, более 20 дней она была без памяти. И уже тогда только узнала, что за этот подвиг ее наградили званием Героя Советского Союза. Это единственный человек, причем единственная женщина, женщины У женщин очень мало было героїв Советского Союза, давали это звання. Это єдиний человек из 28 й армії, который за прорив лінії Вотан это високе звання героя. Бої за линию Вотан забрали життя 20 тисяч солдат. Вермахту наших бійців загинуло вдвічі більше. Сотні і до сьогодні значаться, як зникли безвісті. Мы находимся с вами в селе Мордвиновка, где проходили ожесточенные бои в октябре 1943 года. Это братский мемориал, где захоронены воины в количестве 477 человек. 21 сентября 1941 года в канун 70-летия освобождения от немецких захватчиков здесь будут уточнены фамилии и выбиты на мемориальной стеле. Мы ведем огромную поисковую работу. Значит, с 2000 года я работаю над книгой памяти Украины. Мы уточняем данные погибших и работаем совместно с Запорожским областным мемориалом книга памяти Украины. Вот. Туда попадают воины, которых мы отслеживаем в течение года. Каждый год мы даем новые списки. И сейчас к 70-летию освобождения города от нацистских захватчиков Теж буде проводиться огромна робота, буде створюватися нова книга. Через 10 днів після прориву лінії Вотен розпочнеться Київська наступальна операція. Радянські війська встигнуть визволити столиці України до свята 7 жовтня, і це буде додатково коштувати життя тисячам наших воїнів.